И сейчас настало время самого важного. Да, Дим? Четко. Чтобы открыть. Закрыл там где? Машинки все. Все. Смотрите, еще что она скажет. Потому что вот сейчас сидушка работает. Или сегодня с утра я купил. Заработал. А? Открывай. Все, заработало. И двери. Так, осталось один. Уже с меня я могу ехать и регистрировать. Конечно, потому что, значит, это очень прикольно, прям с тобой было душевно поработать. Окей, мальчишки, спонтанно я нашел новый шатер. Тоже на днях отсюда выйдет самим обратиться. Какими адрес в описании. Вот, но я, ладно. Я думаю, что с тачкой будет все окей. Но я говорил, мы ждем один год. Он впереди уже там, он чел. Я только что залил полный бак бензина, поэтому... Девчонки, мальчишки, если честно, я прям как нам удалось, так скажем, а женихам вся эта история мне стала. Времени стал дотрить так вот, что я могу сказать? Вы как хотите, я тут мотаюсь.